Слава Украине, привет, Семен Полоцк. У нас немного похолодало, ну вот видите, я даже в куртке, такой легкая, но тем не менее все-таки куртка, хотя вроде сейчас будет потеплее, но не важно. А вы заметили, что последние дни количество шахетных налетов на Украину несколько уменьшилось. То есть, если раньше посылали там в день регулярно по 30-40 по штук этих шахедов, то сейчас уже гораздо меньше. Но в день могут послать 7, 10, иногда 5. То есть категори в разы уменьшилось количество. Это вам ни о чем не говорит? Но мне это говорит о очень простой вещи. Вы же заметили, что сейчас у Ирана непонятки с Израилем. То есть те по ним пуляют, те по ним пуляют. И шахеды массово используются самими иранцами. А что в таком случае происходит? Они меньше шлют заготовок под эти самые шахеды, либо же э, самих этих дронов они гораздо меньше шлют на Россию. Это, кстати, показывает то, что русские сами эти дроны в результате не могут делать полностью от начала до конца. Они полностью зависят от иранских заготовок этих самых дронов. Да? И вот видите, как только началась, э, ну это так, не знаю, война, вот эта вот ситуация между Ираном и Израилем, да? тут же, тут же в разы сократилось количество шахедов в России все, то есть есть абсолютно прямая связь между тем, сколько шахедов может поставить Иран и сколько тех самых шахедов может запустить по нам э, путинская Россия вот вам и все ваши герани, как вы говорили гераням, Слава, как вы там орали, да? это я сейчас расистом вот. и вот вам все величие, вы даже шахеда несчастного выпустить толком не можете что уже говорить о чем-то более сложном рукопопы, они и есть рукопопы. Все будет Украина.